Все отдыхают на новогодних праздниках по-разному. Кто-то гуляет с друзьями, кто-то проводит время в кругу своей семьи. А у меня на этих праздниках наконец-то появилось время поиграть в Катаклизм. Нет-нет, не в светлые ночи, темные дни впереди. Чтобы ты понимал, я не играл в основной форк нашей любимой игры примерно год или полтора. Не читал патчи и только краем уха слышал, что там происходит. Таки довели меня комментарии в различных группах о некой элитарности темных дней, и я наконец-то пошел тестить. Качал последнюю эксперименталку, и тут начинается наша история. Как я постигал шахматный геймплей Катаклизма темных дней впереди. Начал я скромно. Создание мира, конечно. Удивился, насколько непонятно сделали оформление игрового мира. Ну да ладно, новым игрокам, я думаю, это больше зайдет. Создал стандартный мир, без дополнительных модов, без приукрас, и полез создавать персонажа. Тут без изысков. Выбрал создание персонажа в один пул. Уже гулять так гулять. Кинул очки в ловкость и силу, чтобы не особо отличалось от основного форка, в который я играю, от светлых ночей. Сценарий в убежище, персонаж был пешим туристом. Поверив рассказам, что темные дни невероятно хардкорны, я подумал, что будет круто иметь хороший рюкзак с самого старта. Помимо этого, я выбрал предысторию уличный боец. Это не давало каких-то супер бонусов. Но элементарно драться, чтобы я хотя бы мог. Когда я в прошлый раз заканчивал играть Катаклизм темные дни впереди, я помню, сколько нужно использовать антисептиков и бинтов. Поэтому я хотя бы морально попытался себя обезопасить от этого впечатления. Когда ты должен таскать с собой целую сумку бинтов, антисептиков, пластырей и, конечно же, все это использовать после каждой стычки зомби. Но об этом чуть подробнее я расскажу далее. Сейчас о другом. Кинул по поинту в навыки ближнего боя. И наконец-то отправился покорять этот хардкорный мир. Начало было положено, и я оказался в убежище. Рядом со мной был парень, и я потихоньку начал осматриваться. Первым делом решил проверить провизию. Помню, что в светлых ночах были белковые рационы и вода. Это, к счастью, тут тоже оказалось. Более того, я нашел фонарик и даже неизвестно откуда достал для перезарядки батарейку. Я был шокирован, насколько эта система кармашков нагромождает инвентарь. Ну да ладно, по локации мне также повезло. Я оказался не в городе, а где-то на окраине. Это вам не это. Выглянув из окна, меня ждали трифиды. В общем, обычный спокойный день в Катаклизме. Я понял, что путь спокойного развития созданием лагеря, водосборного бака не для меня. Особенно, когда звук в игре не работал. Я зашел в подвал, подобрал аптечку и отправился в путь. Отойдя буквально 200 метров от убежища, игра меня уже начала радовать. Сломанный военный джип. Без патронов к пулемету, к сожалению, и сломанный грузовик, в котором тоже ничего не было. Меня эти находки воодушевили. Я понял, что тут можно найти очень просто рабочую машину и не париться с ремонтом. Обдумывая свои коварные планы по спидрану игры, на меня напала насекомое. Гигантская оса. Делов-то, скажешь ты. Согласен, скажу я. Просто начал убегать, и тут я наконец-то обратил внимание на полицейскую заставу. Получив около 6 прилетов по своей тушке, я обнаружил, что мой персонаж отказался меня слушаться. Это что, паника такая? И только спустя 7 ходов я наконец-то смог отбежать с сильным кровотечением. Конечно, да. Я очень внимательный человек. Но я думаю, тут все дело в переработанном интерфейсе. В общем, аптечка пригодилась, и я быстро привел себя в порядок. Всякое бывает, согласен? Идем дальше. По пути я встретил зернохранилище. Поблизости ничего не оказалось, но меня это почему-то также воодушевило на великий подвиг, что я проделаю дальше. Я ковылял примерно полчаса по дороге, нашел несколько машин. В одной из них был крутой гаечный ключ, что я решил использовать как оружие. Не монтировка, но до нее тоже дойдем. И тут я как раз увидел ферму. Моя первая встреча с зомби в темных днях впереди после серьезного перерыва. Я собрал волю в кулак и решил применить все свои знания на практике. Взяв в руки ключ, я с удивлением обнаружил, что тут работают все приколы светлых ночей. И зомби довольно быстро упал. За ним также упал его друг. Но их батя был очень злым типом и нормально так покоцал меня. Амбар я лутать не стал. Страшно.
От страха еще и светлых ночей тянется, честно скажу. Но раны перебинтовал и, конечно, взял немного еды из холодильника. И тут кто-то скажет: нужно было сделать лагерь и заняться крафтом. Нет. Это не путь настоящего мужчины. Я оказался прав. Заметив на карте постройки, я осторожно подошел ближе. Увидел несколько машин и несколько бывших владельцев. Мы обменялись взглядами. Я смотрел на машину, а они смотрели на меня. И я решил, что это судьба. Проверив машину, я оказался прав. Машина была на ходу и к тому же полностью рабочей. Даже с ключами в зажигании. Топлива было немного, но мы-то помним, что по пути были машины с бензином, правда? Мне оставалось только заглянуть за шлангом на ферму и победоносно заправить машину из этих убитых машин. Так подумал, по крайней мере, я. Ни в одной машине по пути не оказалось топлива, представляешь? И тут я вспомнил про полицейскую заставу. Мозгов у меня нет, господа, но зато есть идея. Я думаю, ты уже меня понял. Единственное, чего я побоялся, темные дни же топят за реализм. И тут я начал думать, выбьет ли снарядами из турели лобовое стекло или нет. И будет ли турель стрелять, если я подъеду к ней задом? Как ты понял, вопросов было много, но игра меня, к счастью, вытащила из размышлений. Турель быстро отстрелялась. Первая. Вторая. Я скажу. Я сделал все, что мог. Я наконец-то получил доступ к топливу и к снаряжению полицейских. Что ж, первый день в игре был окончен. Можешь поздравить меня с удачным стартом. Но прежде чем продолжить, теперь подробнее остановлюсь на том, что я нашел на заставе. И тут я как раз по достоинству оценил систему спавна темных дней впереди и систему кармашков. Во-первых, я был в шоке от количества патронов к оружию. У первого трупа я нашел 2, а если быть точнее 3 магазина к своему любимому пистолету FN57. А вот на втором я нашел уже AR-15 и почти 2 полных магазина к ней. Братан, это мне так везет? Или что происходит? Скрывать не буду. У меня же к этому моменту начало закладываться ощущение, что светлые ночи более хардкорные, несмотря на свои упрощения ради геймплея, нежели чем темные дни впереди. Вот это поворот! Еда была у меня из убежища, пару бутылок воды я также добавил в холодильник своей машины с фермы. И так как был уже вечер, самым логичным решением было пролечить свои раны антисептиками и бинтами и лечь спать. Конечно, я не забыл слить топливо перед этим. И на утро я обнаружил, что раны затягиваются крайне быстро. Если бы в светлых ночах после таких ранений я отлеживался примерно 2-3 дня, изучая книги, то тут я уже был полностью здоровым и готовым к бою. Отчего я не слабо офигел. А как же реализм? А где же эта зубодробительная хардкорность, о которой все говорят, и из-за которой в БН просто боятся заходить? Потому что там вот эти вот казуалы находятся. Вот эти вот дети играются. Ты погоди, повышаем ставки. Я подумал, окей, делать выводы какие-то рано. Нужно больше экспириенса. Тут как раз Тати пришлось поместье, что я увидел в прошлый день. Цель была простая. Мне нужны были броня и качественное оружие. Я не хотел акцентировать свое внимание на кривой и запутанной системе крафта в темных днях впереди. И как раз получу больше информации по хардкорности в игре. Для справки, я в светлых ночах даже залутанным боюсь к этой локации приближаться. Боюсь просто как огня, без шуток. Капец, как страшно лезть туда. Но это же темные дни впереди. Я подумал, что прокатит. Перекусив, взяв в руки вломик с одного из трупов полицейских, я поехал ближе к особняку. Осмотрев вход, я, конечно, увидел группу зомби. Я сперва подумал передавить всех зомби машины, используя для этого заднюю часть автомобиля. Ну, знаешь, чтобы мне не выбило двигатель или что-то другое важное. Но! Я так могу сделать и в светлых ночах. Это же хардкорные темные дни впереди. Тут вам не светлые ночи, так сказать. Это вам не это. Поэтому я решил для чистоты использовать своего персонажа и свой ломик. Используя все хитрости и светлых ночей, я начал осторожно убивать зомби. Одного за другим. Без машины, братень. Приманивал по 2-3 зомби. И спокойно убивал их. Собирал с них лут, лечил себя после каждой драки. Это если мы говорим, возвращаясь к началу ролика. Постоянно было кровотечение. Знаешь, такое удовольствие тратить после 5-секундной драки 10-15 секунд на остановку кровотечения. Кайф просто. Ага. Доверься Уби. В отличие от прокладок, Уби впитывает внутри тела, а система Fluid Lock обеспечивает до 8 часов невидимой защиты. Буквально через 10 минут моего реального времени, когда я зачистил вокруг здания всех зомби, я начал залазить внутрь. Я спрашиваю, эй, кто-нибудь дома? В поисках какого-нибудь челленджа. Броня и самурай и меч были на первом этаже, но я подумал, так будет уже слишком лайтово. Поэтому я пошел тупо наверх.
Прокатит. Там были зомби, их было даже больше, чем на улице. Извините, блядь, с какого хуя? С какого хуя? К тому же они были разных веток, то есть разных подвидов. Я тебя обману, если скажу, что это было проблемой. Я очень просто развалил таким образом всю локацию. Я даже себе сделал усложнение. Я зачищал всю локацию без фонарика. Единственное, я не полез в подвал. В светлых ночах, я насколько помню, там ничего полезного кроме вина нет. Напиши, если в темных днях впереди я пропустил что-то интересное. И конечно, после того, как я на одном из зомби нашел рюкзак бегуна, Вальтер П-22, несколько магазинов к нему и 300 патронов... Стал вопрос. Я как бы игру прошел, не напрягаясь, без подготовки, за одни игровые сутки, да? В поместье шикарная библиотека, полно еды, у меня есть очень хороший сет брони самурая, у меня есть огнестрел, огромное количество патронов к нему, есть меч, бутафорский, но убивает зомби нормально, и в том числе не забывай про машину с топливом. Ах да, я еще нашел блочный лук. На этом этапе, если говорить откровенно, я могу уже тупо сесть в поместье и пару месяцев игровых читать книжки, заниматься кривым крафтом, чтобы качать практические навыки. Ладно, все, пока, прощай. Но я повторюсь, это не мой путь. Я решил снова повысить ставки. При зачистке поместья я обнаружил где-то карту выживальщика. И как ты уже понимаешь, мне на карте были отмечены оружейные магазины. О да, братюнь, туда я и иду. Это финал. По сути, в текущей ситуации у меня не было только оружия. Даже не так, не было патронов КР-15 в достаточном количестве. Магазин выбрал в глубине города. Назад дороги нет, только вперед. Проверив снаряжение, я выехал к городу. Ну чё, народ, погнали нахуй! Остановив машину на окраине, я двинулся в первой улице. Использовал такие же хитрости, как и с особняком. Убивал одного зомби за другим, пока наконец не зашел в город. Для справки, я просто офигел. На мне полный сет брони, с отличной защитой. Я останавливал кровотечение по ощущениям не меньше, чем без брони. В чем прикол, ребят? Вам действительно нравится вот так бинтовать себя? Благо я нашел достаточное количество медикаментов в особняке. Но насколько я увидел, в каждом доме есть антисептик, бинт, витамины и прочая ерунда, которая тебе понадобится. По сути, я уже должен был выглядеть вот так. Были стычки с большими группами зомби, по 10, по 15 особей в группе. Я использовал свои знания по игре, чтобы разматывать их без особых проблем. Напоминаю тебе, что навыки я не прокачивал, то есть это были вторые игровые сутки. По сути, я просто залечил свои раны. Я даже не знаю, как нагнать тебе интриги. А, точно, помнил. Был забавный случай. На радиостанции был выживший. Окрестим его Ваней. Когда мне дали немного прикурить, я забежал к нему в здание. К чему он отнесся в целом нейтрально. Но за мной следом забежали зомби, с которыми он уже начал выяснять отношения. Я немного помог ему и зашел в оружейный магазин. Все, там даже пулемет лежал. Патроны, к моему удивлению, были в сейфе. Но я уже не стал париться поиском горелки или стетоскопа. Включил чит-меню, заспавнил себе горелку, открыл сейф и был приятно удивлен количеством патронов. Забирать их не стал, так как это финал, и продолжать играть в этом мире я больше не планирую. Но все-таки очень приятно, что патронов действительно много. В светлых ночах есть баланс. Патронов мало, и тебе нужно их крафтить, собирая гильзы. Меня лично устраивают оба варианта, и когда патронов много, и когда патронов мало. Но суть не в этом, братан. Вот я рассказал тебе эту историю. Как есть, без приукрас. Скажу прямо, производство данного ролика отняло у меня огромное количество сил. Более того, если говорить на чистоту, делать такое на постоянной основе очень тяжело. И мне важно получить от тебя четкий сигнал, что тебе это понравилось. Выражая все эти сигналы в виде подписки, лайка и комментария. То есть ни одной донатной кнопки на канале нету, только таким образом я могу увидеть от тебя обратную связь, что тебе это понравилось. И конечно же до встречи в следующем видео, братан. Пока!